Ну, здравствуйте, мои дорогие. Я, честно говоря, совершенно не ожидал, что будет такое количество народа соберется. Интернет — великая штука, да? Как выясняется. Ну, в первую очередь, такая маленькая преамбула. Я сегодня решил, что я не буду выступать в привычном для многих амплуа исполнителя. Я буду петь исключительно свои, ну, точнее, скажем так, исключительно себя. Да. Песнями я бы это назвал с трудом, поскольку я не музыкант. Это все-таки такая, скорее, мелодекламация под некий аккомпанемент. Ну, а поскольку пишу я исключительно в минуту жизни трудной, и мое творчество такое скорее ипохондрическое, то вот моя любимая жена решила, что необходимо снабдить эти песенки какими-то иллюстрациями. Поэтому вот какие-то иллюстрации будут, да, периодически. Некоторые вещи обойдутся без иллюстрации, а некоторые будут с иллюстрациями. Так, ну вот, наверное, преамбула закончилась, и я начну со своей старенькой песенки. Да, еще одно я хотел предупредить, что никакой хронологической последовательности мы решили не придерживаться, составляя программу, а это скорее, ну, такой тематический сборник того, что понаписалось с тех пор, по сию пору. Ну вот, наверное, теперь все. И одна из очень стареньких песенок «Осень». Падают капли, будто танцуя, губы мои обжигают льдом поцелуя. Падают капли, лица лаская, мелочью брошенной на землю трели трамвая. Кружатся листья пестрой метелью, осень свистит над землею тонкой свирелью. Осень, чертовка плесунья, стать Соломеей, непостоянство безумно пустолей. Мокрые желтые пальцы пляшут по струнам, арфы дождя, что повисла в небе безлунном. Тонко свирели вторя, струи запели, звуки над городом тают, слышные еле. Нам никогда не освоить этих мелодий. Осень, кружение листьев, день на исходе. Остановитесь, замрите, не помешайте. Капли и листья танцуют вальс на асфальте. Спасибо. Привет. Привет, народ. Я, к сожалению, в очках рабочих, поэтому я не очень хорошо вижу, кто там еще пришел.
Рассаживайтесь, ребят, там, по-моему, были еще стулья. Да, ну, собственно, как удалось рассесться, да? Добыли себе стульчики. Да, честно говоря, совсем неожиданно такой аншлаг. Тоже далеко не свежая песенка. Когда-то я подарил ее себе на день рождения. Ну, захотелось сделать себе такой подарок. Ничего не случилось, просто прожитый день промелькнул, словно тень, легким облачком в форме подковки, и уже повезло, только будто назло. Я таким оказался неловким, что не смог удержать яркий шарик надежд. Он казался таким невесомым. И вдруг ничего не случилось. Каждый праздник вот так, я, наверное, чудак, терпким запахом пряной полыни, безоглядности смех сердца настежь для всех. Но внезапная тяжесть нахлынет, объяснить не могу эту вязкую боль, что как обручем давит на сердце. Но знай, ничего не случилось. Вот опять желтый лист оборвал пианист, неожиданно клавиш коснувшись, лист скользит на ветру выше, выше, к шатру желтых крон, тесные ветви сомкнувших, а в окошке шатра в этой синей дали серебристое облачко легкой подковкой скользнуло. Ну, как я уже сказал, пишется у меня в основном по печальным поводам. Следующая песенка, ну, фактически «Памяти ушедших», но у нее такое своеобразное название «Посвящение воспоминаниям». Все дело в том, что когда-то, ну, вот я посмотрел серию передач «Памяти Висбора», «Памяти Высоцкого», ну, и вот как-то у меня сложилось впечатление, что слишком мало сказать, вот это вот горшок, в который писал Володя, вот это стол, за которым сидел, все это как-то плоско, мало интересно, и совершенно не отражает суть того явления, коим они были при жизни. Но по большому счету это касается совершенно не только маститых бардов, это касается любого человека. Ну, в общем, то, что получилось, то получилось. Посвящение воспоминаниям. Судьбы лучших друзей, фотографии набор, плоскость странных идей, белый глянец полей, да меж карточек ссор. Белый-белый простор,
чуть приглушенный свет на промерзшем плато тонкой ниточкой след. Холст приемлет игру, рамкой стянута жизнь на картинке в углу, утопая в снегу, человечек лежит в мутном омуте сна. Передышка от бед, а дорога видна, и дорога одна доведет только вслед. Ни дымка, ни огня, мерно кружится снег, кромка серого дня, весь отпущенный век. Погоди, старина, вот рука, будем жить. Безысходность страшна черным лезвием сна, рассекающим нить. Пальцы тянутся в снег, скользят по холсту тонкой ниточкой след. Спит в снегу человек на картинке в углу. Спасибо. Да, я немножко забыл сказать, но, собственно говоря, хронологически она только получается. Первая картина, которая была показана, это картина театрального художника Белова. Она меня совершенно поразила, но увидел я ее года через три после того, как написал эту песню. Вот эти ключи на столе и уходящий вдаль человек. Это, в общем, как-то мысли, видимо, двигаются в одном направлении. Я прочитаю стихотворение о памяти Артема Ивчука, Темки. Тогда в 2007 году очень долго не было снега, и снег, по сути дела, выпал именно на 21 января, когда было захоронение урны с прахом Артема. Зима переступила грань, все подготовлено природой, чтоб тему твоего прихода на память без цезур сыграть. Сыграть мгновение тишины, сместив акцент синкопой вольной, с тяжелой ноты так-то больно, на ноту мы живым нужны. И вот летит введенский пух, легко, торжественно, достойно, покойно. Боже, как покойно, без ложно-пафосных потуг. Земля, разбухший плоти куб, кровит под заступом, крошится. Так кисарят, чтобы родиться младенец мог. Да, скальпель груб, но снег, роженица земле, бинтует мокнущие раны. Стоп, атеист поет осанну перерождению во мгле. И боль, и кровь, и плач, все плоть, а коли что еще поведай, я пленник пировой победы материализма, мой Господь. Бреду последним, уходя по свежевыпавшему снегу. Навстречу след. Никто здесь не был. Откуда? Нет, куда? И для. Дальше продолжаю посвящение друзьям. Ну и старая песенка, опять-таки, дата написания здесь принципиально. Это 85-й год. Тогда из России, точнее, из Советского Союза тогда еще,
Улетали раз и на всю оставшуюся жизнь. Улетали в никуда. Я очень хотел бы надеяться, что эта песня утратила всяческую актуальность. Но вот, ну, дай бог, вдруг в самом деле утратит. Ну вот что-то. Шереметьевский поскриптум. С эпиграфом из Александра Аркадьевича Галича, из его поэмы «Палестина». Словно из всех песочных часов на свете кто-то сюда веками свозил песок. Не верю подлости, не верю святости, прямолинейности и непредвзятости. Осудишь чистенький, понять вне разума. Мы на причистенке зубрили азбуку. Побег от лживости, от лицемерия, лишенной живости. За Шереметьево глаза застывшие в необратимости, и спазм удушие невозвратимости. А там в неведомом флажки волчатника, утюж судьбы и злом во снах печатников. Бульвар до дворики навек отметина, и бред до колики зал Шереметьева. А облака спешат на тризну памяти из-под крыла назад к осенней замети в Москву ноябрьскую, где вдоволь пакости, невольной подлости, фальшивой святости, но где не глинная, лучин сокольники, волхонка пыльная, Арбата дворики, а наша Павловка, а мост над Истрою, а время по щекам морщинки вызмеит, и в полукружиях стекла невидимых песчинок в кружево уложит линии людскими судьбами, неслышным шелестом мы сами судьями и ломким вереском. Но гонит по ветру песчинок крошево. Куда же ныне вы, друзья, заброшены? Кто-то из всех песочных часов на свете свозит людские души туда, в песок. Ну вот присутствие здесь Олега Соли, иллюстрация того, что, собственно говоря, песня пока что явно утратила актуальность. Да, и я забыл сказать в начале, слишком много было всяких аллюзий, печатников, Павловка. Песня была посвящена отъезду Наташи Долиной и Саши Козык. Это сестра Вероники Долиной. Собственно говоря, у Вероники есть песня на
посвященная тому же самому событию. «Худо мне тете, страшно за детей». Да, так вот, Наташка с Сашкой жили в Печатниковом переулке, ну а поскольку мы учились на биохимии, Павловская Слобода, где проходили все наши практики, это Павловка, это биостанция Московского педагогического, тогда еще поющего института. Ну, продолжая тему посвящения друзьям. Мой друг, я болен суетой разлук. Прощание мягкой тяжестью на плечи, шуршащим целлофаном шелест речи. Мой друг, я болен суетой разлук. Стук двери, тишина, раздолье злу. Умение в прощании прощать, надежность добродетели молчания. Поверь, такой судьбы никак не чаял я. Хоть не искал от вечности ключа, и не ищу от вечности ключа. Скрещенье рук замкнет извечный круг. Мы причастимся чистотою встречи. На счастье путь наш дружбою отмечен. И все равно не мыслим без разлук. И все равно не мыслим без разлук. У этой правды грустные глаза, твои глаза и грубый лик боятся. Насмешник, не грусти, мол, 18. А что же ты тогда не досказал? Или ты этим все уже сказал? Мой друг, я болен суетой разлук. Спасибо. Девушки, привет. Вам мест не хватает, да? Там, наверное, можно еще стульчики взять. Игорь, там найдутся еще стульчики, да? Продолжая тему посвящения друзьям. Эпиграф Вадим Егоров. Друзья уходят как-то невзначай. Наверное, песенка стара. Вот, мол, друзья уходят. Что ж, для кого-то невзначай, кого бросает в дрожь, а небо серое шинель промокло в непогоде. На чистопрудном у воды не нас застанет дождь. Теперь у каждого в руках клубок чудесных нитей.
ей путеводная звезда лучится впереди, как светил Ариадны лик. Такую отыщите, чтобы поверить только ей при выборе пути, как шелковистые легки, меж пальцев нити льются, и вот уже не удержать, и вместе не сплести, на память вяжем узелок и бьем на счастье блюдца, коль жизнь у каждого своя, о чем же речь вести. И мы терялись в темноте, и в кровь сбивали ноги. Нелепый случай поводырь совсем не знал пути. Ну как найти тот вечный Рим, где сходятся дороги? Надежду молим об одном: не осуди, прости. Склонивши голову на грудь, сутулив тяжко плечи, плетешься вслед своей судьбе, сам у себя в гостях, но где-то светится окно, там ждут, не ставят свечи. Возьмемся за руки, друзья, прочь одинокий мрак. Теперь чуть-чуть семейной тематики, памяти отца. Ну, мы, ну, по крайней мере, я родился, а мы с братьями, вон они там сидят, два, выросли у Елоховского собора, поэтому Елоховка, понятно, откуда берется. Да, вот в том доме, который на заднем плане. Весенний гомон, день воскресный, и в сквере Бауманском тесно, переполняя всю окрестность, плывет Елоховке трезвон. Твой шаг один, моих четыре, я новоселом в этом мире шагаю, хочется пошире, путь длинный, словно сон. Давай с тобой сыграем в прятки, считай до трех, но без подглядки, и я бегу во все лопатки, а за спиной твой смех. Но я стараюсь, увлекаюсь, уже на крик не откликаюсь, уже земли едва касаюсь. Я убежал, успех. Крошится небо, облетает, в моих живых ладонях тает, прозрачной капелькой стекает на мерзлый ком голубизна. Ну что же ты не догоняешь, все капли синие считаешь? Я научился бегать, знаешь, в наш сквер опять пришла весна. Спасибо. Дочь здесь присутствует. Ну вот детям посвящение, дочь со внуком уже присутствует. Детство — это детство, и никуда не деться от безоглядной радости и горьких-горьких слез. Детство — это детство, речушка по соседству и крохотный котенок, что ты тайком принес. Бабочки, корзинки, пестрые картинки, до ночи рыбалка, кошки на зубок, новые ботинки,
глядь, уже в починке, катится с породы глупый колобок. Остывают краски, забываем сказки, вот уже вздыхаем о прошедшем дне. Катятся салазки мимо слез и ласки, обхватив твой палец, сын сопит во сне. Спасибо. Ну и такая, когда я читал детям книжки, естественно, читал и русские народные сказки. И вот, честно говоря, моя педагогическая сущность взбунтовалась на этом месте. И у меня появилось такое посвящение русским народным сказкам. Из редкостных, не слишком грустных песен. Ну, правда, с натуралистической направленностью. Читайте детям сказки о дружбе, о ласке. В них ложь всегда с намеком и молот сам урок. Читайте детям сказки, раскройте бедным глазки. Для жизни без опаски, вот истинный залог. О поведении нормах извольте, коль угодно. Вот Машеньку у Миши решила погостить. Сломала в доме мебель, спала в чужой постели. Хозяева поспели, сумела упилить. Листаем дальше книжку, гляди, опять про Мишку. Знакомая до колик, вершки до корешки. Мужик медведя дурит, живет и ус не дует. А тот здоровый дурень лишь пашет до тоски. Упало как-то небо, так курица узрела. И поднялся по лесу сплошной переполох. Бежали вместе звери, ломились через ели и яму проглядели. А вы же выбраться не в толк из голоду. Зверушки, кишочки друг у дружки, все ням да ням со смаком и косточку хрусть. А хитрая лисичка, сглодав последнюю птичку, вас вырыла приличной и облизала ус. А дальше больше, или, как прежде говорили, чем глубже в лес заходишь, темно его к чертям. По щучьему велению, по моему хотенью, на полке пухни зелье, на радость всем детям. Спасибо. Разговор с мамой. Это завершит семейную тематику. Пусть мне не хватит жизни всей, я так боюсь терять людей и даже вовсе не друзей, но все-таки терять. Не потеряешь, не найдешь слова, где правда, а где ложь. Как обоюдоострый нож, беспечность, блажь страстей. И вот краю на свой манер мир чудных фей, чудных химер лекало разложил примерно так, чтобы уберечь бумажный лоскуток судьбы от непомерности беды, от злобы, страха, слез, пальбы, от кандалов галер. Я разместил на лоскуте любовь и память о тебе, и в бесконечной суете и суматохе дел не позабыл про старый дом и чай вечерний за столом, друзей, родных и спор о том, быть или не быть мечте. Дороги, музыку, стихи и сына первые шаги, работу и мои долги, театры и кино, страницы самых лучших книг. Тут оглянулся и поник, лоскут истрачен, я должник.
и, видимо, давно. Начать все заново опять, да где же жизнь вторую взять? Да и потом, как угадать, где лишнее, где суть? Оставить все, как ныне есть, в кругу привычном пить и есть. Чё-то ли нечет, долг или честь, что выбрать, что менять? Ведь я краил на свой манер мир чудных фей, чудных химер. Лекало разложил примерно так, как сам хотел. Спасибо. Следующая песенка – посвящение моему школьному учителю литературы Лине Яковлевне Каменской. Один из… Именно учителю, а не учительнице, потому что это учитель с большой буквы. А песня имеет длинное название «Сочинение на тему «В мире надрыва» по произведениям Федора Михайловича Достоевского, ученика 9 класса Жени Бабенко». Ну вот в 9 классе такая тема была у нас сочинение. На задворках памяти в пыли корчатся под грудой наслоений детский стыд укором всей земли, детский страх источник всех сомнений. На задворках памяти в пыли и глубинный дремлющий вулкан, то утих, а то душетрясение. Вот стою, молчу, как истукан, завалив бездарно сочинение, вроде бы не глупый ученик, и вникал, и чувствовал, и спорил, а вот тему не раскрыл и сник. Вот ведь как, бывает же такое. Вроде бы не глупый ученик, мне бы объяснить, а не молчать. За молчание стыдно и поныне, что слова тогда лишь и звучат. Коли сам все пережил и вынес, мне бы объяснить, а не молчать. А теперь, цепляясь за перо, я пишу не песни, сочинение, где переплетаются хитро и надрыв, и нежность, и сомнение. Да, теперь я знаю, что пишу
Только вот завидую парнишке, что не смог перешагнуть межу. О надрыве зная лишь по книжке, как же я завидую ему. Спасибо. Ну, в общем, косвенно коснувшись литературной темы, я спою песенку «Мастер». На Большой Пироговке по сей момент стоит дом, предпоследний дом в жизни Михаила Афанасьевича Булгакова, предпоследняя квартира. Она на первом этаже, тогда дом был двухэтажненький, и рядом стоял такой же двухэтажный дом. Теперь их объединили вместе и достроили до 5 этажей. Но квартира на первом этаже сохранилась. В этой квартире в конце 80-х, начале 90-х находился ЖЭК. И экскурсоводы, которые водили экскурсии Булгаков в Москве, страшно радовали всех экскурсантов сообщением о том, что начальника ЖЭКа зовут Михаил Афанасьевич. Так что, ну вот. Черную шапочку сшейте с вышитой буквой заветной. Нет совпадений случайных, есть уголок заповедный. На 2 окна запотевших счастье поделено робко, все остальное не важно. Дом не пустая коробка, пусть он подрос и раздался, щурится 5-этажно. Есть 2 окошка на первом, все остальное не важно. Просто дома, как и люди, внешнее обличье меняя, мало меняются с детства, что-то всегда сохраняют. Вот вы вернулись обратно, даты на камне неверны. Может, не только творение, авторы тоже бессмертны. Время бессильно, как пламя, и не сгорают страницы. Все остальное не важно. Вам удалось возвратиться, только без смерти и безмолвно, тщетные ночные прогулки. Женщины с желтым букетом нет в том пустом переулке. Ну или можно трактовать иначе, как когда-то король молчал, потому что слов от возмущения у него не было. А зачем писать повторно «Собачье сердце»? Ну и песенка, я постараюсь ее сейчас спеть, которой мы завершим первое отделение. Да, песня «Мечта». Несмотря на то, что когда-то меня пытались заставить буквально «спой кара»,
Так вот, если вы обратите внимание, то икара-то как раз в этой песне нет. Старик на берегу застыл у кромки скал над черной водой, как будто что искал, и лебедь, пролетев, махнул ему крылом. Морщины блестут по лицу, да воздух ловит ртом. Моя душа металл, твоя душа огонь, пойми ты, я устал. Не тронь меня, не тронь, я прожил сотню лет. Тебе достался миг, да, в трезвости обед. Я многого достиг, покоя, не фанфар, уютной конуры. Оставь меня, икар, я вышел из игры. Ты рвешься в небеса, а я устал ползти забвенья полоса. Вот цель всего пути. Да, я пылал, всему приходит срок, забудь меня, малыш, ты гений, я пророк, и все, прости, прощай, лети, коль не втерпешь, ты плещешь через край, а я остыл, так что ж, моя душа металл, твоя душа огонь, пойми ты, я устал, не тронь меня, не тронь. Точка в небесах, слезинкой по щеке. Всю жизнь была мечта, отныне быть в тоске. Спасибо. Извините, совсем сбился в конце. Что-то гитара стала подбирать. Сейчас я ее как раз в антракте налажу. Ну что, я так думаю, что, наверное, стоит уже продолжить, дабы официальную часть завершить. Нет, совершенно не дует. Все прекрасно, спасибо. Итак, второе отделение я хотел начать такой, ну, полушкольной тематикой, скажем так. Ну, или... Мы смело начинаем с буквы А. Нам в этом мире все пока по силам. И холмик алфавита не гора.
шагай, пока желание не остыло на 33 загадки. Букваря нам целый век отпущен, и не зря. Но подчиняясь правилам игры, жизнь ускоряет ритм от ноты к ноте, а следом буквы, камешки с горы. По усыпи стучат, а мы в сыт-ноте, ошибка на ошибке. Замкнут круг в глазах остановившихся испуг. Букварика страницы теребя, с надеждой продолжение ищем в детях, пусть нам не суждено дойти до я. Им неудачи наши путь наметят, для них началом станет наш итог. Они сумеют уложиться в срок. А дети начинают с буквы А, им алфавит да холмик не гора. Пока. Ну, собственно говоря, следующая песенка написана. Следующие две песенки, спасибо. Адресованы выпускникам первого биохима, кои здесь присутствуют в энном количестве. Да, вас очень, вас много. Вот, ну и поскольку тогда у них очень популярна была группа «Белая гвардия» Зои Ященко, вот, то так по мотивам мелодии Андрея Заливака и даже с некоторыми цитатами. Мы уходим, остается на прощание посидеть, декларацию на знания на экзаменах заполнить и рукой махнув тихонько всем, кого оставим здесь, за порог шагнуть и молча оглянуться, чтоб запомнить желтый дом, крапивский сити, три былинки во дворе, в тесноте, да не в обиде, все уроки и не только. Мы оставим наши классы гомонящей детворе, мы души чуть-чуть оставим, правда, это очень больно, а в учительской на третьем свет вечернего огня. Что еще за эти годы не сказали мы друг другу? Неужели здесь забудут беспокойного меня? Неужели это я когда-то этот дом забуду? И повисли три аккорда между небом и землей, шепчет голос глуховатый, обрывающийся нервный. Он кружится над Вишневского, над школой, над тобой. Утешает, ты не первый, кто уходит, ты не первый. Мы уходим, остается на прощанье помолчать. Ну, как я понимаю, подавляющему большинству в этом зале песенка понятна. Ну, а вторая песенка «Хибины». Наши летние практики, действительно, большая их часть проходила именно в Хибинах, поэтому
уже после выпуска, когда, увы, надо поступать и некогда шляться по горам. Лето, июль, Москва, город плывет в ночи, за поворотом сна поезд на север мчит, мчит за полярный круг, полупустой плацкарт в мир приутихших вьюг, в край полосатых карт. Тает черничный наст, там по хребтам Хибин. В этом году без нас, в этом году один. Словно озябший пес ищет хозяйский след, ткнулся в тропу утес, замер, а следа нет. В полночь усталый день выйдет на перевал. Ночь — это только тень, сумрак в морщинах скал. День оглядит пейзаж, тянет тропа наверх. Ферсмана взвился кряж, место рождения рек. Полупустой пейзаж, горы за кряжем кряж. Тает черничный наст, в этом году без нас. Ну, вообще-то говоря, шляться по горам, а иногда и сплавляться, мне удается не только в школьных экспедициях. Поэтому, вообще говоря, походы – значимая часть моей жизни. Но при этом настоящих туристических песен я не пишу. Ни одной как-то так не сложилось. Ну, разве что одна, может быть, и есть. Но мне ее не очень… Я ее не очень люблю петь. Но вот из такой туристической тематики, походная, «Сказка третьего ущелья» или «Воспоминания о Кавказе». Сухой листвы у изголовья. Есть эта жизнь, есть миражи и прогоревшие уголья. Глаза прикрой, а я спою. Пусть растворяется усталость, вертеться вспять. Календарю велю, чтоб все перемешалось, и отстоится ночь теней в теснине. Созвездия на зем сея городами, и тишины прохлада птиц
птицей синей укроет крохотный мирок крылами, и будет вдоволь быль, и вдоволь небы, немого неба нега невесомо, и я сплету к утру из песен невод, и к морю выведу тебя из дома. Окликать рыбку мы не станем вовсе, ведь золотой бывает только осень. Спасибо. Такая достаточно редкостная для меня вещь. Горизонт. На горизонте в зареве пожара давлением искорежено пространство. Там заострее грань земного шара привычное теряет постоянство, и солнце-диск в агонии заката раздавлен, распластал лучи, как руки. Земля уперлась, выгнулась горбата, кольцо сжимает небо краю пруги, а сердце рвется камнем из прощи. За горизонт ищи его свищи. Собственно, можно сказать «Воспоминания о Бии», так она и называется, но вообще-то говоря, «Воспоминания об Алтае» в более вечер, тишина. Без звезд полна, берега в ночном тумане тают. Это ли беда? Волны без труда, угольки заката заливают. Дважды не войдешь в реку, не войдешь. Воды катят мимо. Замутил поток времени песок и уносит прочь неумолимо. По воде круги, но себе не лги, на круги своя планы напрасны. Золотом в лоток тишины глоток. Не спеши мгновенье, ты прекрасна. Помоги понять мне себя понять. Задержи свой сумасшедший бег. Дай глотнуть тугой воздух голубой,
причаститься безмятежью рек. За один лишь миг многое постиг. Бия катит гребнями играя. Вдалеке от лжи, глупости межи, тая на ладонях у Алтая. Дважды не войдешь, в реку не войдешь, правила запомни и не путай. Тут и беда, друг мой, никогда не воротишь прожитой минуты. Спасибо. Ну и последний цикл, без которого, увы, мне по моему нынешнему настроению обойтись не удалось. Куда нам без социальности в нынешнее время? Метро. Качается вагон под перестук колес, и мельтешат огни глазищами стрекоз. Несемся все быстрей, и нарастает гул. Вот лопнуло стекло, звук разом захлестнул, прижал к стене спиной и хлещет по щекам. И кто же ты такой, уже не знаешь сам. Быть может, человек, а может, только звук, а это стук колес или сердце, сердце стук. И струи проводов сплелись в сплошной поток, и огненная нить кроит пространство смог. И станции нет и нет, и впереди тупик, и звук, проклятый звук, перекрывает крик. Поезд дальше не пойдет. Просьба освободить вагоны. Ну вот мы долго спорили, стоит ли иллюстрировать следующую песенку. Но поскольку у нас в распоряжении была только одна архивная фотография, а тут вот как раз почти случайным образом, спасибо Коле Морозову, обнаружилась еще одна. Две фотографии разделены тремя днями. 19 и 21 августа 1991 года. Паскудное время оставило скудное племя, зажатое очередями младенцем в очреве, привычное к мату и стмату, за голову зарплату, проклявшая Бога в экстазе служения вере. А новая вера случилась гулящую бабой,
и вновь обращенные это прилюдно признали. Стенали, кропали, но храм, увы, не восстали. Ни Бога, ни веры, ни хлеба, ни неба, пустыня. И еще одна песенка. Очень старая песня. Абсолютно лобовая, плоская. И написал я ее в жесточайшем озлоблении в 1984 году, когда Александр Проханов выпустил свою книгу «Дерево в центре Кабула». Вот у меня написался такой абсолютно плоскостной марш, который я никогда после того не вспоминал. И вот, к сожалению, настал момент, когда я понял, что я ее хочу, таки, несмотря на всю ее примитивность, спеть. Эпиграф из мультфильма «Пес в сапогах». Я никогда не лгу, потому что располагаю многими вариантами правды. Марш называется «Наш паровоз». Наш паровоз вперед со стуком, остановок не видать. Местами правда прет по трупам, чем хуже бревен, это гать. Снова сапоги стучат мерной поступью, глыбины гранитные ровной россыпью. А победителей не судят, ведь мертвечине все равно. Пусть победителей не будет, а вдруг, глядишь, второе дно. Мы освободители, вы захватчики, отбивают маршу дробь ваши датчики. О, Киплинг, не краснеете, право, ваш стих совсем не одинок. А в лжепатриотизма лаврах и бездарь ныне знает толк. Снова сапоги стучат мерной поступью, глыбины гранитной ровной россыпью. И вариантов правды густо, избрать один непросто, но идеология – искусство, где компромиссов не дано. Мы – освободители, вы – захватчики, отбивают маршу дробь наши датчики. И мир под нашей тяжкой правдой скорлупкой свифтого яйца. А коль дробить, послушай право, не все ли равно, с чьего конца. Снова сапоги стучат мерной поступью, глыбины гранитной ровной россыпью. Мы освободители, вы захватчики, и стучат зашкаливая бешеные датчики. Спасибо. Спасибо. На эту же тему я прочитаю теперь. Позднее сознание. Осознание дотла. До обугленных жил неживого ствола. До руин. До хрустящих шагов по золе, до ничейных могил на ничейной земле, до бессильных, смиренно опущенных рук, до судьбы, слепо замкнутой в тягостный круг, до седин, согревавшего космос костра. Позднее осознание, осознание дотла,
раннее сознание, сознание до зла, до сплетения нервов тугого узла, до раскосого визга, до маршей в речах, до восторга шизоидного палача, до разгула толпы, до закланья детей, до резни под эгидой великих идей, до бумажных полосок крест-накрест стекла. Позднее сознание, раннее сознание, осознание до зла. От учения Христа до святого костра, от креста Беккереля к черной были апреля, от содружества наций до гнилых резерваций мы шагаем упруго, но вечно по кругу. Цель свята, путь тернист, как ведется, нечист. Начинаем со зла и сжигаем дотла. Спасибо, в мире много ям. Спасибо всем, кто не судил. Спасибо всем моим друзьям. Спасибо всем врагам моим. Спасибо добрым подлецам. И умной сволочи поклон. И дуболобым мудрецам, твердящим уставной закон. И человечности людской. Спасибо, я же не святой, коль многих стоило вам сил меня терпеть таким, какой я есть. Должно быть, вас бесил мой темперамент шебутной, мои застенчивости пыл. Спасибо, милые мои, вам благодарен всей душой за все, что в жизни я терплю, за все, что предстоит познать, за непрекаянность мою и за закалку, что в бою с собою даст мне устоять. Спасибо. А что это вы здесь и делаете-то? Кино-то уже кончилось. Так, на самом деле, здесь ребята просили пару слов, да, может быть, кто-нибудь и споет, и кто-то еще чего-то. Ну, в общем, поздравления принимают, я продолжаю принимать поздравления. Спасибо. Скромно сказал он.